Так, сегодня... Так, сегодня какое число? Сегодня 22.03 марта 2021 год. Вот, солнце уже, небо. Вот, погода какая. Так. Здравствуйте. А как там Паша? Ой. О, привет, ты тут? Чёрный. А, только это. Ой-ой-ой. Электробус.
Ай. Стоп, все? Я только отправляю. А ты что? Так. Что? Ну вот где мне здесь? То есть нет? О. Шпиц. Оживление развития никуда не видится. Главное. Не общаемся. Хорошо. Полетели? От винта. Зря я тебе говорю,
Всей семьей при полной грани, развлекаться, веселиться, зажигать. Шутки побеги радостно отбивать, отдыхать, вдохновлять. Семейный центр притом, развлечения детей, Мы не против вашей веры. Мы построим свою церковь прямо на территории Египта, потому что мы не хотим. О, какая красота тут в городе. Я добровольно согласен привести лучшего советского разведчика, хотя Россия с Америкой на грани ядерной войны. Вот ощущение, что уже лето, а не весна. Это же не зима. Часовая вот. Так, ветер еще есть. Солнце как бы. Ладно. Давайте. Спасибо.
Играют. Так. А вот и персонаж. Бомж. Ну, тут уже понятно, какие здания. Серая лошадь. Вот, остановка. Видишь, они улыбаки тут.
ладно, давайте этот. Ладно. Будьте внимательны. Движение пешеходов Ну вот, это, по-моему, где Алиутская начинается улица, это, по-моему, морской вокзал. И... Зачем мы надолго? Это против закона. разрешен переход улицы Алиутская.
О. Фу. Под ногами. Это детская мечта. Даже не важно, что она не играла.
О, что-то долго тебе. Долго... А ты что делаешь? А почему в студию не были? Ну, не ходим, да, сейчас туда, сейчас вот этот театр ходим. А когда в студию? Не придем, наверное, пока. А почему? Ну, пока мы вот ходим в другие студии. Там... Да, не успеваем. А Ты как там... домой пошел? Да. А как там беременные? Что там как беременный? Да. А где твой дом? Я не помню. Где? Цитанская 39. Это вот там, по-моему, Да. да? Ага. А вот еще... А ты что делаешь, покажи. Что-то снимаешь? Ну, а вот... помнишь, Шатайло такой повар, спрашивает повара? Пока мы вот в эту студию, в другую, может, потом придем попозже. Хорошо. Встретимся. Ну, давай. Ладно, хорошо. О! Уже прикинь? Ну вот. Так. Здесь остался у самого. Она очень грустит. Я хочу написать ему письмо, чтобы он понял. Уважаемый Иван Петрович, последний, потому что в семье О, ладно.
О. О, красота какая. Пам-пам-пам-пам-пам.
Ну вот. Пам-пам-пам-пам-пам. Пам. Ну ладно. Уже и так видео, как у меня получилось. Собор еще тут возле центра не достроен. И где-то там у нас ближе на Лазо, еще там Махалина улица, еще где Покровский парк. Там тоже есть собор, храм, если не ошибаюсь. Но это как бы должны достроить этот храм. Что-то его никак не могут достроить. Пам-пам-пам.